уважаемые соратники, здравия желаю! Сегодня 8 марта 2024 года. Я нахожусь на Донбассе. Это уже четвертая командировка проекта «Концерт фронту. Песни на броне» Культурного центра «Солдаты России». В этот раз вновь у нас интересный груз. Стихи и песни от «Гусли», «Казачий колесный гудок». Горячие приветы от ветеранской общественности Среднего Урала, казаков Оренбургского казачьего братства, а также сборники стихов наших уральцев на тему СВО. Ну а самое главное, наверное, это вот то, что у меня за спиной находится. Благодаря русской общине удалось привести в зону СВО дронобойки и глушилки. Сейчас я вам поподробнее о них расскажу. Есть два типа подавителя дронов. Один называется «Гроза», другой называется «Гроза FPV». То есть один глушит дроны, ну, обычные, которые типа «Мавиков», а второй глушит дроны только которые по GPS не работают, вот эти самые FPV-дроны, вот, камикадзе. Большое спасибо производственному объединению «Глобус», который производит эти изделия. Они очень нужны на нашем фронте. Все подавители дронов находятся в надежной пластиковой противоударной упаковке. И подавитель дронов «Гроза» работает на расстоянии, ну, в зависимости от гигагерц, 900 метров, 1,5 километра. Ну, необходимо помнить, что он глушит также сигналы радиостанций, телефонов. Это надо учитывать. Подавитель дронов «Гроза» FPV действует ближе, 150 метров до объекта. Управление очень простое, открываешь кейс, нажимаешь включение, есть индикатор зарядки батареи. Для подавления дрона требуется 2-3 минуты. Работает даже с закрытой крышкой. Очень полезное и важное изделие. Подавитель дронов «Гроза FPV» типа пила, ну или расческа ее иногда называют. То есть это такое антидроновое ружье, действует на расстоянии 600 метров, но пила действует только на FPV дроны, то есть на дроны типа «Мавика» простые она не действует. Это маленький вклад в нашу общую победу, но я надеюсь, что эти изделия сохранят много жизней нашим ребятам, и война закончится побыстрее. Сегодня важное понятие для нас, особенно тех, кто в тылу, это сопереживание. Народ и армия едины. Нужно об этом обязательно помнить. Фронт плюс тыл равно победа. Будем жить!